сейчас близлежащие районы. То есть это Мироновка, Чернухина, Никишина, Дебальцева, Альховатка. Это все вот окружающие нас э, населенные пункты, все везут сюда раненых, потому что лечебные учреждения закрыты. В Дебальцево нет воды, нет света лечебных учреждений. В остальных тоже не оказывают медицинскую помощь. Оказывают только у нас. Основную помощь оказывают это в Артемовске. Там более специализированная больница, и они уже Проводят там более сложные вмешательства. Все сотрудники больницы мобилизованы на помощь и, как бы сказать, укрепили те службы, которые необходимы. То есть хирургическую службу, терапевтическую службу, приемное отделение полностью обеспечили круглосуточным по оказанию медицинской помощи. Сегодня привезли много раненых, в основном военные. 15 человек было вчера, да, все они были эвакуированы в город Артемов, в ЦРБ. Да, и сегодня 14 у нас было военных и 5 человек мирных. С ранениями средней степени тяжести и тяжелые. В основном это Чернухина, город Дебальцево и Никишина. Это миновзрывные травмы с травматической ампутацией конечностей, тупые травмы живота, оскольчатые ранения с повреждением внутренних органов. Сегодня привезли девочку, молодую, 92-го года рождения, значит, ну, как со слов, под завалами лет, находилась, 17 интересно. лет, да, находилась под завалами, это уже поселок Мироновский, да, она очень тяжелая, значит, там сочетанная травма с повреждением головного мозга, да, она тоже тяжелая, крайне тяжелая, и благодаря, конечно, военным она была доставлена в травмологическое отделение города Артемовска, потому что у нас, нейрохирурга нет, мы справляемся только своими силами. То есть вы оказываете, по сути, первую Самую помощь? Самую первую квалифицированную помощь, если уже будет что-то неотложное, оперируем мы здесь. Те, которых можно транспортировать, мы их всех направляем в Артемовск, но потом дальше в Харьков, Краматорск и другие ближайшие больницы. В больнице очень не хватает оборудования, аппаратуры, дыхательных аппаратов, значит аппаратов ЭКГ, э, дефибриллятора. Есть, конечно, большие потерянности в аппаратуре в основном. Что касается медикаментов, волонтеры нам, конечно, помогают с Артемовска тоже. Приезжают, привозят и лекарства, и растворы, и антибиотики, обезболивающие препараты. Было у нас, оставалось вчерашнего дня, осталось у нас Четыре человека раненых, их сегодня эвакуировали. И сегодня 15 человек, которые поступили, всем была оказана э, первая помощь врачебная. Тоже все были сегодня эвакуированы в город Артем. Должны задать дефибриллятор За Германии. А Германией. у вас нет дефибриллятора? Он у нас есть очень старый и не работающий. Значит, mm -hmm. здесь, по сути, сначала идет первая помощь. Потом уже мы перевозим большие операционные залы, где уже такое происходит сама операция. В субботу был обстрел города Светлодарска системами ГРАД. Пострадавших не было, значит, ранена была одна семья в частном секторе. У девочки был разрыв печени, также ранение э, осколками ягодичной области. Мы ее здесь прооперировали, значит, и на следующий день отправили в город Артема, тоже хирургическое время, надо лечение, на долечивание, потому что у нас вот опасно находиться, поэтому мы ее с мамой эвакуировали. Только за последние пять дней, конечно же, здесь вот интенсивность обстрелов, вот эти канонады мы слышим каждый день, постоянно. И очень вблизи, то если раньше вот еще с лета мы слышали, как-то здесь далеко от стороны Дебайцева, а вот, сейчас все как-то ближе и ближе к нам, мы очень сильно, конечно, боимся, но находимся постоянно здесь. Вот Мой персонал, они живут здесь, в больнице, потому что подвальное помещение тут вот, более безопасно.